Добрый день, уважаемые зрители! Приветствую вас на канале Истроскан. У нас на сервисе продолжаются работы. Одна из них – сборка манипулятора, но этому будет посвящен отдельный сюжет. Сейчас мы рассмотрим, как менять крестовину на карданном валу. Мы срезаем старую крестовину. Вот эту новую будем запрессовывать на место вышедшей из строя. Теперь наглядно видно, зачем менять крестовину. Нагреваем чашки перед выпрессовкой. Убираем стопорные кольца и зачищаем внутреннюю поверхность перед запрессовкой. Ага. Все легко и при этом стопорное кольцо на месте. Если что-то пойдет не так, никогда не поставишь стопорное кольцо на место. Крестовина запрессована. Теперь устанавливаем кардан. Вот так с помощью пресса можно поменять крестовину, правда, имея при этом мастеровитые руки. Подписывайтесь на наш канал, будет много интересного. До встречи!